Доброе утро. Сейчас 10 часов. И я уже сижу в машине. На 10:15 у меня запись делать ногти. Ну, вот так выглядят сейчас мои ногти. Видите, отросли здесь уже. Нужно поехать переделать. Еще не придумала, в какой цвет, как именно я буду их делать. Но уже надо сделать их. Раз в месяц я их делаю. И, короче, пришло время. Планы какие на сегодня? Вот сделать ногти, потом надо будет съездить на дачу. Наверное, мы с Кристиной. У меня тут набралась целая большая сумка вещей, которых я не ношу. Я их всех сложила в огромную сумку, которую я даже поднять теперь не могу одна. Попросила Кристину мне помочь. И мы хотим отвезти это все на дачу. Ну, пусть пока там постоит эта сумка с вещами. Может быть, знаете, бывает, время проходит, и ты возвращаешься к каким-то вещам, ну, по-другому уже посмотришь на это дело. И кажется, что уже вроде бы как и поносить можно было бы какую-то одежду. Но на данный момент мне не хочется ее носить. Вот займемся сегодня этим, отвезем эту сумку на дачу. Вчера я на дачу ездила, потравила там мышей. Ну, как потравила? Я посмотрела в интернете способы, которые, допустим, применимы вот в таких случаях, там вот на дачных участках или когда дома мыши заводятся. Я что сделала? Я купила настойку мяты перечной, спиртовую, и купила масло мяты, эфирное масло мяты. Все это соединила в распрыскиватель такой вот, которым я летом дома блох травила. Теперь он пригодился для того, чтобы мышей потравить на даче. На даче там уже запах мышей был. Ну, вот сейчас я набрызгала все это мятной настойкой вместе с мятным эфирным маслом. И получается сейчас там запах, ну, более-менее. Также я купила еще гранулированную отраву для мышей. И разложила там 4 пакета я купила, в разных местах положила. Вот. Ну, надеюсь, что мыши, которые захотят прийти туда, в домик, почуяв запах мяты, не придут. А те, которые там проживают уже на законных основаниях, то они съедят это угощение мое и помрут благополучно. И все, и перестанут там лазить и какать, писать и все остальное делать. В общем, все. Я поехала на ногти. А если что-то еще будет сегодня происходить, то я вам покажу. Стою в пробке. У нас тут теперь такие пробки постоянно. Перекрыта сейчас одна из дорог, которая ведет в центр. Ну, через мост, который. И получается, открыта только одна дорога. И пробка постоянно на бульваре Мира. Вот сейчас уже через 1 минуту я должна была быть у девушки, которая делает ногти. А я еще здесь стою. Надо было заранее чуть-чуть выезжать. Ну вот такие вот я ногти сделала. Светлые. Вот. Видно? Такие, как жемчужный цвет. Мы сейчас собираемся скушать с Тёмой. Вот пожарила картошку. Тут вот помидорчики, вот куриные голени запеченные. Разогрела их в микроволновке. Сейчас положу. Вот. Ой. Тёма сейчас придет. Вышел погулять. Никак не могу подцепить, слушайте. В общем, сейчас положу ему. Так, это мы будем чай тут пить, вот хлеб. В общем, такой вот у нас сегодня обед. А тут варю бульон в мультиварке. Ну, просто здесь поставила. Там у меня он
розетка. Варю бульончик. Пусть варится пока. Хочу борщ сварить. И чайник включила. Вот в такой кастрюльке сейчас жарила картошку. Почему-то мне так захотелось именно в ней пожарить. Ну, она такая же, как сковородка, в принципе. Вот и Тёма пришел. Сейчас помоет руки. Будем обедать с ним. Тёма вытирает ручки. Так, все? Угу. Ты долго прям. Тщательно, да? Садись, кушай. Курица и жареная картошка. Давно не жарили картошку, да, Тём? Где тот? Все, давай, приятного аппетита. И всем приятного аппетита, кто сейчас обедает. Во. Идем с Тёмой на квартиру. Иди, Тём, вперед. По дорожке. Вот дорожка у нас тут. Это вот техникум энергетический. Да что ж такое? Телефон резкость никак не делает. Идем посмотреть, что там сделал наш плиточник. Сколько он там плитки сегодня положил. Завтра у него выходной. И поэтому у нас завтра рабочий день с Кристиной. Пойдем обдирать дальше обои. Где? Чтобы нам друг другу не мешать, пока плиточника не будет завтра, мы с Кристиной хотим ободрать обои в коридоре, в туалете и в кухне. Будем опять же это все сдирать, мочить парогенератором. Разворачивайся, иди нормально. Ты сейчас споткнешься. У нас вот здесь садик. Здесь очень много садиков в нашем районе. Но вот сейчас упадешь, Тём. Техника безопасности. Так, ну вот мы дошли. Смотрим, что тут. Ну вот эту вот часть он сделал сегодня. Вот это вот все было сделано уже вчера. Откосы сделал вот эти вот около окна. Долго вчера пришлось ему возиться с этим. Вот. Так выглядит все это. Ну, чуть-чуть он сегодня, можно сказать, Класс. возле крана. Вот это вот. Больше пока Мне ничего. нравится вот это, то, что вот. Блестящие Да. эти вставочки. Декор. Больше пока ничего. Больше пока. Ничего. Да, вот это будем завтра сдирать с Кристиной. Вот тут вот тоже. И вот тут. Тут уже не сильно много. Вот эту стенку-то ободрали уже. Здесь вот осталось поверху. По верхам вот этот вот коробок этот. Здесь вот потом переделаем. Сделаем дверь из такого же МДФ, или как он называется, который будет кухня у нас. Из такого же материала, в общем, который мы заказали кухню. Там же закажу. Мальчики, когда приедут устанавливать кухню, вот эту вот штуку замеряют. И здесь будет такая вот, ну, закрываться. Вот. Тём, ну что, будем идти домой? Все посмотрели, что тут было сделано за сегодняшний день. Выключи свет. Вот. Так что мы пошли домой. Пока ничего больше тут не было сделано. Смотри, что под батареей. Это пена, Тём, кусочек пены. Видишь, тут так вот дверь делается на проветривание, как вот окна обычные. И вот так вот можно. А что у нас тут? Резинка или что это? Это облепиха, Тём. Она вся запыленная лежит здесь. Ладно, давай говори всем пока. А то у нас сядет сейчас Блин. батарейка, аккумулятор. Всем пока, подписывайтесь на наш канал. Да. Да, и на мой тоже. Всем пока.